Добрый день. Вашему вниманию мы хотим сейчас продемонстрировать те тележки, которые у нас получились. Мы себе собирали тележки под аргонно-дуговую сварку и под полуавтоматическую сварку. Задачи были такие, так как у нас нет постоянного места дислокации аппарата, то мы приняли решение варить тележки и под этот аппарат, и под этот аппарат. Собственно говоря, эта тележка варилась первая, эта тележка варилась вторая. Некоторые моменты, которые при сборке этой тележки мы учли и, собственно говоря, постарались эту тележку уже сделать со всеми теми моментами, которые мы здесь увидели. Нельзя сказать, что они плохие, но не понравившиеся, да, к примеру. К этой тележке, значит, что у нас здесь? Здесь у нас использовано 5 колес. Пятое колесо идет под баллон. Мы не выносили эти колеса за баллон, либо же как-то шире их. Мы просто поставили здесь пластину, и, собственно говоря, на эту пластину становится баллон, и пятое колесо удерживает баллон. То есть я вот могу стать, вы видите, я сейчас становлюсь на крае, она не перекидывается назад. То есть устойчивость ее достаточно высокая. Вот, здесь крепление для баллона. Ставится баллон, баллон сюда прижимается и фиксируется, чтобы он никуда отсюда не уходил. Вот, в этой тележке мы еще прикрутили колодку, чтобы у нас как бы и был и удлинитель, если при необходимости надо работать болгаркой, и сразу подключение было уже здесь стационарно. Эта тележка имеет такую же конструкцию. Здесь, видите, пусто. И здесь, собственно говоря, тоже пусто. Никаких полочек, никаких пылесборников здесь мы себе не делали, потому что у нас есть отдельное место, где это все находится. Кому-то удобно, чтобы здесь можно было какой-то инструмент ложить. Ну, нам так неудобно. То есть у нас задача была такая, чтобы тележки могли заезжать на сварочный стол при необходимости. Любая у нас может быть любая необходимость возникнуть, и мы, собственно говоря, под это их и делали. По этой тележке. Эта тележка уже делалась вторая. Значит, что здесь? Тележка сделана четко под полуавтомат. Эта машина варит и аргоном, и полуавтоматом, и ручной дуговой сваркой. По полуавтомату пистолет. Обыкновенное решение, самое, наверное, простое. Труба, куда он вставляется. То есть никаких вот так вот, чтобы он лежал, бился, нет. Ну, если некоторые ленятся приварить трубу, советую, очень удобно. Вставляешь себе пистолет, и никаких проблем нет, она здесь держится. Крепление под массу. Опять же, у нас пока такой длины масса, да, но если она будет, допустим, больше, есть куда наматывать. И крепление, ну это импровизированное крепление, рукоятка ручной сварки намотана, ну вот здесь, да, косыночки, чтобы вся масса, которая там, возможно, ну, если мы купим другой полуавтомат, он будет тяжелее, соответственно, чтобы это все выдерживало. И вот, как он заезжает на стол. Если он спокойно себе заехал на стол при необходимости. Опять же, это все делается на будущее при возможности каких-то может, сложных задач, если, допустим, аппарат будет работать где-то на выезде, чтобы можно было удобно с ним работать. Хочу ваше обратить внимание, значит, по поводу колес. Опять же, здесь было 5 колес. Все поворотные полностью колеса. Здесь 2 неповоротных задних. Они смещены больше в центр. Вот, здесь баллон мы разместили уже за колесами. Тоже снесли его больше к центру сюда. И передние колеса, они поворотные с тормозом, с фиксатором. Вот, они вынесены шире. Это обеспечивает очень хорошую устойчивость тележки. И опрокинуть ее достаточно сложно. Когда вы будете выбирать колеса для данных тележек, я бы вам рекомендовал смотреть, считать, вернее, нагрузку. Вот, 40-литровый баллон, сам аппарат, и чтобы эта вся масса могла распределяться на 3 колеса. Потому что не всегда, когда он катается по полу, он не всегда катается на 4 колесах. Поэтому масса
распределяется между 3 колесами, и 4 это как уже, ну не то что запасное, да, но это очень важный момент, потому что можно катить и случайно не докатить, оно может все поломаться. Вот такие тележки у нас получились. Это первая, вернее это вторая, вот это первая. Посмотрите, кому как понравится, пожалуйста, используйте эти идеи. Вот. Подписывайтесь на наш канал, кому понравилось, пожалуйста, ставьте лайки. На нашем канале мы будем дальше выкладывать много чего интересного по сварочному делу и металлообработке. Всем спасибо, всего хорошего.